Хочу рассказать историю, которая случилась со мной прошлой осенью. В тот момент я находился один дома. Уже хотел ложиться спать, но социальные сети не отпускали меня. Листая очередной паблик, я услышал, как со стороны улицы раздался пронзающий скрип. Я сразу узнал этот звук. Это звук старых качелей на площадке около дома. Вот уже на протяжении нескольких недель с некой периодичностью я слышу, как некто начинает качаться. Самое интересное, что качели сами по себе довольно маленькие и рассчитаны исключительно на детей до 10 лет. Но что делает ребенок так поздно на детской площадке? Какой родитель позволит своему ребенку гулять так поздно? Да где и сами родители? А если это алкаши? Нет, взрослый не может залезть на эти маленькие качели. Просто не поместится. Да и ноги деть некуда. А если это родитель, который много работает, например, и просто хочет провести время со своим ребенком, но так поздно? Если бы это все было бы один раз. Но это продолжалось не одну неделю. И продолжается по несколько часов. Я выглянул в окно. Из окна напрямую качелей не было видно, так как ближайшие к дому деревья мешали просмотру. Было видно, что они качаются, но кто именно, разглядеть не удалось. Вначале стоял, всматривался в темноту, потом открыл окно и вслушивался в скрип. При открытом окне ритмичный скрип вызвал неприятные чувства. Я уже собрался с мыслями и хотел ругаться, но слышал, как с грохотом этажом выше открылось окно. Это был дед Саныч. Недовольным и резким голосом он спросил у неизвестного бати, какого они забыли на детской площадке в такое время. И где это видано, что с ребенком гуляли в такую пору. Саныч был бывшим военным, был в каких-то горячих точках, показывал как-то шрамы от пуль, было жутко. После недовольства Саныча скрип прекратился. Я уже подумал, что все кончилось. Но через некоторое время, минут через 5, скрип восстановился и стал еще более резкий и назойливый. Мне на момент показалось, что этот скрип была вложена злость. Качаются ночью назло. Я слышу, как Саныч, громко матерясь, спустился из квартиры. Видел, как он идет к детской площадке. Я подумал, что кому ночью очень не повезет. Потом сработало некое чувство самооправдания. Я стал всматриваться в темноту. Думал, что наконец высплюсь. Буквально сразу скрип качелей прекратился. Я постоял еще несколько минут, но так ничего и не увидел. Ушел спать. На следующее утро Саныча нашли на тех самых качелях. В дурацкой позе. Мертвого. С гримасой ужаса на лице. Заключение врачей. Инфаркт. С этого момента я очень боюсь ночи и звуков из темноты.